обычных пробок в душе моей тепло. Посмотрите, как же тут красиво. Живущим здесь, похоже, очень повезло. Кругом природа, парки и аллея. Чистейший воздух наполняет каждый вздох. Что тут живешь, ты не жалеешь. Себя здесь ощущаю, словно Бог. Здесь много наций и народов, конфликтов нет практически совсем. Единая семья в любое время года живет в согласии и без проблем. Метро, пропитанные позитивом, спешащие куда-то муравьи. Счастливые, улыбчивые пассажиры, как генераторы божественной любви. Пусть говорят, в Москве народа много, что грязь вокруг и суета, что людям в сердце не хватает Бога, и что не культурно, ни черта. Я живу всю жизнь в столице, везде хватает грязных масс, везде есть добрые и злые лица, а город просто отражение нас.